Всем здорово, люди. Вышли впервые на природу, на ночевку. За это лето 23-го года. Жара сейчас в Киеве. Днем плюс 34, а ночью плюс 22. И вот не устоял, решил приехать половить рыбку, попалить костер с собаками, отдохнуть немного. Сейчас давайте я вам покажу, как горит огонь. В принципе, наверное, больше ничего не смогу показать. Здесь темно вокруг. Как собака, например, спит. Тоже плохо видно. А так посмотрите вокруг. Темно. Палатку не видно вообще. Куда Майя залезла? Да. В палатку? Не саму палатку, перед. Ну ничего страшного. Майя, да, в тамбур залезла. Вполне нормально. Собака хочет быть поближе к людям. Кстати, хотел вам сказать, такой классный фонарик, смотрите. Круглый, на Алиэкспресс заказал. Вообще копейки стоит, там до 100 гривен. Но валит он по-серьезному, смотрите. Получается от пауэрбанка, вот пауэрбанк. Вставляете в USB. И вот так вот он светит. Освещает классно. Смотрите, собаку четко видно. Вот наша лодка. Затащили ее наверх, так как там дают воду сейчас. И за счет того, что дают воду, побоялся, что ее может унести куда-нибудь в неизвестном направлении. Вот палатка. Смотрите, такое место интересное. Рядышком обрыв. Полностью в яму, если, например, ночью немножко перепьете, встанешь, и туда можно уйти. Что ты, кого там ловишь, Цойк? Да, комары немножко есть. Комары есть. Ежиков здесь нет. Он мне немножко бывает так реагирует на разных животных. Мусор. Люди набросали мусора. А вот там это уже сразу же Киев. А точнее Троещина. Там, в принципе, мы ее не видим. Где-то примерно километра с чем-то, полтора. Так, давайте посмотрим на Майю. А вот и Майя наша. Охраняет Алину. Ладно, фонариком светить не будем.
Это там будут комарики будут лететь. Ой-ой-ой, ты посмотри, что здесь творится. Посмотри, сколько муравьев. Это жестяк. Это вообще рой. Муравьиный рой. Так, надо рыбу почистить, засолить ее. Шкуру чистить, да? Не, шкуры не надо. Зачем? На таранку. Так, ладно, друзья, буду заканчивать видео. Хватит, уже наснимал. Подписываемся на канал, ставим лайки. Не забываем написать комментарии. Это вообще... Все, друзья, всем пока.